راغبا في كل علم نافع. ينمو العلم ويتقدم بتقنياته ومجالاته، ومعه نطور أدواتنا في تقديم العلم الشرعي. أكاديمية زاد أكاديمية ينبوعها صاف ليروي غلة الظمآن، ومكارم الأخلاق ندرسها معا، أدب وتربية على الإحسان. بشرى لنا زاد أكاديمية للعلم كالأزهار في البستان. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Продолжаем изучать этикет и манеры в исламе. Сегодня мы познакомимся с нормами чихания и зевания. И это то, что происходит с каждым человеком, потому что Аллах создал нас подобным образом. Мы зеваем и чихаем без предварительной подготовки. Это то, что происходит внезапно и одолевает нас. Это одна из милостей Аллаха, и мы должны проявлять смиренность пред Аллахом. Чихание – очень полезный процесс для организма, и человеку не стоит сдерживаться. Процесс зевания также служит потребностям организма. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: Аллаху нравится чихание и не нравится зевание. Так, зевание обычно сопровождает безделье, хотя оно и происходит не по нашему выбору. Поэтому зевать можно, но с соблюдением манер. Во-первых, чихание. Человеку следует понизить голос, насколько он может, и прикрыть рот чем-либо, рукой, салфеткой и тому подобное. Кто-то может сказать: но мы знаем это все со времен ковида. Однако это все часть нашей сунны, это наша религия, что указывает на совершенство нашей религии. В достоверном хадисе сказано, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда чихал, то закрывал лицо рукой или одеждой и понижал голос, насколько мог. И этот этикет касается не только времен эпидемий, но и любой иной ситуации, даже когда вы одни дома. Необходимо восхвалить Аллаха после того, как чихнули. И также необходимо совершить ташмид. Ташмид – это когда кто-то чихает рядом, после чего он скажет «Альхамдулилля». Нужно сделать дуа за чихнувшего. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, учил, что когда человек чихает, пусть говорит «Альхамдулилля». И нужно сказать так, чтобы окружающие услышали. И тогда пусть присутствующие, кто услышал, как он сказал «Альхамдулилля», сделают дуа за него. Ярхамукаллах. Пусть Аллах помилует тебя. И если ему скажут «Ярхамукаллах», то чихнувший должен ответить: пусть Аллах наставит вас и исправит ваши дела. Это своего рода обмен благими дуа. «Альхамдулилля» говорит чихнувший. «Ярхамукаллах» говорит тот, кто услышал это дуа чихнувшего. «Яхдикумуллах ва юслиху балякум» отвечает чихнувший. Есть и другие вариации этих дуа. Но приведенное выше является наиболее достоверной формой. Если же человек чихнет в молитве, то он может сказать «Альхамдулилля» про себя. Однажды один человек чихнул и тихо произнес:
مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что более 30 ангелов устремилось, чтобы поднять эти слова к Аллаху. Но не надо произносить это громко, чтобы окружающие не стали в молитве автоматически отвечать «Ярхамук Аллах», как это произошло однажды при пророке, и он запретил подобное. Ташмид – это произнесение «Ярхамук Аллах». Он произносится только 3 раза. Поэтому, если человек, чихая, говорит «Альхамдулилля», вы говорите «Ярхамук Аллах». Если опять чихает, то вы опять говорите «Ярхамук Аллах». Но это только 3 раза. Если больше, то это уже проявление болезни. Поэтому после 3 раз не говорится ташмид. Если чихнет неверующий и скажет «Альхамдулилля», то следует ли ему сказать «Ярхамук Аллах»? Нет. Вы говорите «Яхдикумуллах ва юслиху балякум». Вы делаете дуа Аллаху за него, чтобы Аллах наставил его на прямой путь. Иудеи в Медине приходили к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и заставляли себя чихнуть, надеясь, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, ответит им «Ярхамук Аллах», пусть Аллах окажет милость вам. Но вместо этого посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил «Яхдикумуллах ва юслих балякум». Пусть Аллах наставит вас и исправит ваши дела. Ибн Каим отмечал, что когда человек чихает, то это великая милость от Аллаха, и поэтому следует воздать хвалу Аллаху за это и затем ответить тому, кто произнесет ташмид. Нужно ли говорить «Ярхамук Аллах» тому, кто не сказал «Альхамдулилля»? Ответ – нет. Если вы желаете обучить человека, то можно показать, как следует поступать. Но тому, кто не говорит «Альхамдулилля», не говорится «Ярхамук Аллах». Однажды 2 человека чихнули в присутствии пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и одному он сказал «Да помилует тебя Аллах, Ярхамук Аллах». Другому же он этого не сказал. Тот, кому он этого не сказал, спросил: «Почему, когда чихнул такой-то, ты сказал, да помилует тебя Аллах, а когда чихнул я, ты не сказал мне этого?» В ответ ему пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Этот воздал хвалу Аллаху, а ты хвалы Аллаху не воздал». Поэтому нужно услышать эти слова от чихнувшего, и каждый, кто услышит эти слова, должен ответить ташмидом. Это обязанность на всех, и в этом плане ташмид отличается от саляма. В случае с салямом, если один человек ответит на салям, то этого достаточно. Но в случае с ташмидом, каждый, кто услышал «Альхамдулилля», должен ответить. Потому что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: правом каждого мусульманина является совершить ташмид, то есть произнести «Ярхамук Аллах» для того, кто чихнул. Что же касается зевания, нужно сдерживать себя, насколько это возможно, особенно в молитве, и не надо делать этого со звуком, как говорят некоторые люди. Как сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: зевание от шайтана. Если кто желает зевнуть, то пусть сдерживает себя, насколько может. Пусть не зевает со звуком. Потому что, когда вы произносите звук при зевоте, то шайтан смеется над ним. Ведь он обрел власть над вами. Поэтому человеку нужно прикрыть свой рот рукой. Пророк сказал, что нужно прикрывать рот при зевке, потому что в противном случае это путь для шайтана, чтобы войти в человека. Нужно сдерживать себя, насколько это возможно. Нужно прикрывать свой рот, чтобы шайтан не воспользовался этой ситуацией. И нам следует соблюдать эти нормы в той форме, в которой обучил нас посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям.
وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا راغبا في كل علم نافع ينمو العلم ويتقدم بتقنياته ومجالاته، ومعه نطور أدواتنا في تقديم العلم الشرعي. أكاديمية زاد أكاديمية ينبوعها صاف ليروي غلة الظمآن، ومكارم الأخلاق ندرسها معا، أدب وتربية على الإحسان. بشرى لنا زاد أكاديمية للعلم كالأزهار في البستان.